Тату на теле, как офигели все, когда узнали, на кого запал. На самом деле, на самой взлетной полосе я счастлив стал от мысли, что пропало желание любить кого-нибудь просто так. Понял, что не отстану от нее просто как. Скажите, можно было человеку, что все видел, показать, как все скрывается в пьяном прикиде? Несут такую чушь в телеэкранов лица. Она меня научила на это не злиться. Она не обвиняет в своих проблемах.